Сегодня, 5 октября, в День учителя, мы посадим 25 тысяч деревьев. Здесь, в Тарбагатайском районе, все для вас, родные преподаватели. Мы вновь в Республике Бурятия, Тарбагатайский район. Сегодня мы сажаем 25 тысяч деревьев. Это сосны. Несколько десятков волонтеров приехали, чтобы восстановить деревья в Бурятии, чтобы у нас вместо этого прекрасного чистого поля через 10 лет сиял молодой лес из сосенок, которые мы сегодня своими руками сажаем. За нашей спиной, как вы можете видеть, происходит процесс посадки саженцев. Трудно садить деревья? Вообще классно. Вообще легко. Никак не затрудняюсь. Ну, нормально. И не тяжело, и не сложно. Не трудно и очень даже классно. Вырасти тут что-нибудь? Обязательно. Обязательно? Да, обязательно. Проверять приедешь? Конечно. Ну, лет через 5, думаю, приеду. Ну да, приеду, наверное, лет через 10 с товарищами. Лет через 20. С семьей приеду, покажу дочери, мужу, что не зря я здесь была. Было бы действительно интересно посмотреть, что из этого вырастет. Вот, обязательно, думаю, приедем, посмотрим. Жители Республики Бурятия, пожалуйста, принимайте участие в акции «Посади лес!». Ура!